день, в эфире Толковый печник. Я вот на объект сейчас приехал, начинаю работу на объекте. Задача моя сейчас состоит в том, чтобы прочистить трубу. Вот. Поскольку очень сильно заросла сажей, сейчас попробую. Не подготовился. Сейчас сделаю, посвечу. Видно, что заросла сажа и сопли. Это все нужно поубирать. Вот, поубирать. Значит, для этого я купил тут ёршик. Ёршик с насадками специальными удлиняющими. Суммарная длина будет 4 насадки по 1,40 м, 5 насадок, а 5 насадок все будет до 7 метров. Тут и заодно, значит, сам ёршик металлический диаметром 250. Вот, сразу попалю контору. Вот, заказывался 200-й, но в итоге вот почему-то на выходе получился 250-й. Вот, забирал не я, забирал заказчик. Я ему даже не предупредил, не знал, что такая накладка вообще может быть. Ну, попробуем 250-м чистить. Сразу скажу, я никогда раньше не чистил трубы. Это будет мой дебют. Вот. Я решил этим заняться, потому что, во-первых, цены кусаются на чистку труб, а во-вторых, что как бы меня периодически просят их почистить, вот как бы, ну я купил комплект такой, самый простой. Ну это начальный. Вот, потом будет гильзоваться. Вот гильзы стоят, 4 гильзы метровых, вот, труба 4 метра примерно. Лишнее обрежу, 4 метровых гильзы. Они будут вставляться одна в одну на заклепках. Вот, 230 на 115 у них диаметр. Вот, все это пойдет туда. Помогать мне сегодня будет Глеб, вот, это как бы, вот, ну, все так, помогать ему будет Глеб, ну, вот, так вот будем работать, тут все готово, фурнитурка есть. Ладно, до новых встреч. Сегодня весь день я занимаюсь тем, что снимаю вот эти вот кирпичи, которые торчат штробой как бы в камин, в камин, перевязка с печью. Задача такая, чтобы, поскольку холодные части камина будут соприкасаться с горячими частями печи, и кирпич разный, то чтобы не произошло расхлестывание в данной ситуации, желательно, чтобы перевязка была не в пол кирпича, а четверть кирпича нахлестывалась только. Вот, поэтому я их снимаю. Вот я уже это поснимал. И вместо них поставлю 3/4. И с той стороны тоже буду нахлестывать либо четверкой, либо 3/4, соответственно. Работа это такая трудоемкая. Я вот уже ту сторону вот это еще не сделал. Работа трудоемкая. Нужно сначала сбрызгивать водой. Вот, потом надо пытаться выбивать молоточком. Потом я чищу стамеской. Потом я прочищаю уже ножом. Потом так подбиваю молоточком. Дело в том, что туго достается, потому что вот эти, ну, то есть, видите, да, раствор может попасть камешком каким-нибудь, не то что, ну, неплохо сильный, но все-таки, и, соответственно, он держится на этих выступах. Надо быть очень аккуратным, не переборщить в какой-то момент, потому что в лучшем случае ты сломаешь вот этот кирпич, который достаешь, а в худшем случае, как у меня вот на этом нижнем ряду произошло, ты сломаешь какой-нибудь кирпич, который под ним, над ним или под ним, то есть он может вполне лопнуть, пойти вместе с этим. Поэтому нужно все здесь делать тщательно, аккуратно, и у меня уходит где-то полчаса на то, чтобы один кирпич снять. То есть смочил водой, почистил ножичком, смочил, почистил, смочил, почистил, постучал, поковырял, почистил, смочил, почистил, вот пока не достанется. Вот так вот. И мне еще доставать здесь 1, 2, 3, 4, 5, ну 5 кирпичей точно, а может быть еще. То есть, соответственно, я 2,5 часа работы. Потом мне нужно снять вот эту конструкцию, все тоже снести, потому что у меня гильза метровая не пролазит сюда. Понимаете, не хватает метра вот здесь вот. То есть гильза так не заходит, и она под наклоном, она упирается здесь вот в задвижку, в рамку. И поэтому нужно эту конструкцию тоже сейчас будет разбирать все и снимать, с тем, чтобы гильзу ввести внутрь. Вот, ну пока так работаем. Вот. Ну дай-то бог, что поскорее все это сделать. До новых встреч в эфире. Ну я тут забытовал просто на тряпку. В общем, вчера. До новых встреч в эфире.
Почистил я, оказалось 5,5 метров труба, то есть я на 1,5 метра ошибся подвинуть. Вот. Когда я сюда покажу, что внутри. Давай. Вот получилось чище, сопли не поснимались, сразу скажу, но сажа вся свыкла. Я там раза 3 или 4 прогнал, вниз вверх. Ну, сразу скажу, так, вот, ведро где-то сажи получилось, хотя, вот, казалось, тут совсем чуть-чуть сажи. Но вот где-то пол-ведра здесь еще насыпалось, рассыпалось пол-ведра. Где-то получилось ведро сажи. Ну что, теперь, значит, собираю сажу и начинаю гильзовать трубу. Здравствуйте, уважаемые друзья. Вот, хочу показать, что сверла купил сейчас. Сверла по нержавейке. В магазине сверло.бай. Вот. Там же, где купил для чистки трубы набор. Вот, сверла по нержавейке. Ну, там у них много всяких. Я в заклепке 4.8, я сверло 4.9, чуть-чуть рассверливаю, пятерки у них нету. Ну, скажу, вообще мечта поэта. То есть, ну, когда сверлишь в нержу, это 0,5. Казалось бы, не толстая, но можно несколько сверл убить. А это вообще сверл. Верхнюю гильзу пробила. Ну, в общем, также и нижнюю. Вот так вот. Здравствуйте. Вот, значит, кое объем работы закончил. Все перевязочные, вся штраба, ну, которая только возможно, повыбивана. Даже где-то не без последствий. Здесь сейчас придется перекладывать складку. Но я говорю, тяжело выбивается и в итоге в лучшем случае сваливает кирпич. Так. С гильзой пришлось постараться, вот здесь вот пришлось подрезать, здесь выступ был кирпич, там пришлось подрезать, чтобы как бы гильза вошла. Ну, пыли тут было, конечно, прилично, вот, но Глеб мне помогал, вот, стоял с пылесосом, пылесосил, вот, как бы такая сейчас система. Ну, осталось загильзовать, я думаю, загильзую сейчас, вот, и еще рядочек проложу, чтобы потом приступить в понедельник к дальнейшей укладке. До новых встреч. Вкратце небольшое видео по поводу сверл. Ну, про компанию сверло.бай. Вот. Ну, значит, продали сверлами. Вот там же комплектик для чистки трубы. Сразу скажу, там было видео, где я гнал на эту контору, что вместо 200 продали 250. Но в итоге вот почему-то на выходе получился 250 и не обратил внимания на это. Такая ситуация. Ну, в принципе, все подошло, я поджопал немножечко, прочистил трубу без вопросов. Ну, сажа отлично вся чистилась. Ну, сопли газа, которые висели. Там же купили сверла, комплект сверл. Вот, в основном я пользуюсь под заклепки. Вот. Пятерок не было, у меня заклепки 4.8 под пятерки. Ну, купил 2 4.9. 2 сверла 4.9. Купил также четверку, тройку и шестерку. Мне это надо для других дел. Я там еще ставлю, как бы сказать, тройку топочную на нержу. Ну, много чего, короче. Вот. Ну, как бы тут заодно дали вот карточку 7% скидка, дисконтная карта. Не знаю, как это получилось с этой карточкой, там какая-то вышла накладка, то ли там пришлось ждать заказчику, то ли что там случилось. Вот в итоге они компенсировали вот 7% дисконтной карты. Ну, я посмотрел ассортиментик, мне их нравится. Наверняка буду что-то еще заказывать. Так что вот хочу просто пропиарить контору, которую считаю.